Дев'ятий тиждень зважених досяг апогею. Рахунок між командами рівний. Однак на початку тижня червоні виграли бонус плюс три кілограми до результату синіх. І зараз саме це може вирішити долю команд. Але червона команда має три додаткових кілограми, які зараз має покласти на ваги своїх суперників. Отже, з урахуванням отриманого вами бонусу. Зараз рахунок п'ятнадцять-дванадцять. На користь червоної команди. Зараз ми дізнаємося, хто переможе у відсотковому співвідношенні. Синя команда. Ви втратили 1,6%. І зараз ми дізнаємося, скільки втратили червоні у відсотковому співвідношенні. Увага! конечно же, это были эмоции, эмоции победы. Это непередаваемые эмоции, это непередаваемые ощущения, которые ты ощущаешь в момент того, когда ты одерживаешь победу в том или ином соревновании, или будь ты взвешен, это надо прочувствовать на себе. Вот же сегодня вы решили, кто залишит проект, будет синяя команда. Просто расслабили булки и перестали заниматься. Вот и все. Других отговорок здесь быть никаких не может. Каждый для себя посчитал, что вот я сбросил 25 килограмм, вот я сбросил 20 килограмм. Как это круто, как это хорошо. А то, что существует еще какой-то соревновательный процесс, вот об этом почему-то вспоминается только в день взвешивания или накануне. А всю неделю просто идет полный расслабон. Пусть на меня обижаются, не обижаются. Если есть тренер, он командует. Нет тренера, избрали меня капитана. Шея не слезу ни у кого. Я думаю, что к концу следующей недели будет результат ощутимый. Ну где он был раньше, чтобы выполнять свои функции капитана? Вот где? Тобто можна було довести команду до такого стану, коли у нас удивітельний удивільно маленькі результати дві неділі впад. Синя команда. Серед вас є учасники, які скинули менше за всіх. У них є рівна година для того, щоб довести команді. Наскільки важливо для них залишитись у проєкті? Зважені та щасливі. Зустрінемося за годину. У зоне риска опинилися Виктор и Сусанна. За годину синяя команда назве имя того, кто покине проект сегодня вечером. Третий раз я попадаю в номинацию. Конечно, тяжело. При моем начальном весе, я сбросил уже 31 килограмм, я считаю, это недостаточно. Не нужно остаться еще здесь на проекте, потому что даже половину пути я не прошел, по которой хотелось бы пройти. Могу сказать, что просто могу сорваться в жизни обычно. Для меня проект... Это единственный шанс попасть в нормальную жизнь, заниматься семьей, заниматься ребенком. Надеюсь, Бог даст еще детей. То есть просто вести здоровый образ жизни. Сейчас я еще не настолько уверен в себе, не настолько силен, чтобы покидать проект и не заниматься самостоятельно. Но по поводу сброшенных килограммов. Не знаю, что знаете, у меня организм такой сбрасывает, стабилизирует, сбрасывает, стабилизирует. Команду я ни разу не подводил делал все, что от меня ожидалось. Ну, ты же понимаешь, что, допустим, у тебя второй раз подряд минус 2 килограмма в прошлой эту неделю. То есть тебе надо что-то прыгнуть через себя, перепрыгнуть, чтобы увеличить сброс. Когда люди имея 100 килограмм сбрасывают по килограмму по 2, это я понимаю. То есть, в принципе, организм, ну, как, как сказать, уже не может больше отдавать. Вот здесь, ну, Витя лентяй. Больше надо ему заниматься, больше посещать тренировки ты же понимаешь, что, блядь, тяжеловек. То есть в параллели с красными, самые большие у них и уходят, и скидывают. Что надо что-то менять, что-то какую-то вертушку. Тем более тренер уже говорил, все, привыкли, адаптировались. Два раза подряд у тебя одинаковый результат, соответственно, но... он же может и в третий раз повториться. А, Сусан. Я прежде всего хочу попросить прощения, ребята, за то, что так подвела вас. Но Конечно, этот ноль меня просто с ног сбил. Я могу честно вам сказать, что и тренировалась, и ела я так, как положено. Не было никаких с моей стороны неправильных действий. Но, видимо, всем приходится с таким столкнуться. И это очень прискорбно. У меня сейчас внутри настолько такой прилив сил я, я готова все сделать я не знаю готова все отдать для того чтобы меня здесь оставили вы знаете я в первый раз за шесть лет я почувствовала здесь жизнь вот она течет движется я здесь стала жить я не знаю почему так случилось я, я вам клянусь что я буду работать я не знаю что я буду делать но я, я это сделаю Сюзанна так говорит о проекте, как о месте, куда вот она спряталась от реальной жизни. И все, и куда я не хочу возвращаться. Потому что я туда приду и не знаю, что делать. Ну, придешь ты туда через два месяца. Ты найдешь, что делать. Я не понимаю, ну как-то там, я не хочу домой, потому что мне там плохо, а здесь жизни, конкурсы, фестивали. Ну, где тебе плохо? Тебе плохо там, где дети? Ну такого не может быть. У нее замечательный молодой человек. Она настолько искренне радовалась, говорила, что это столько сил, придает все хорошо, я уже соскучилась, все. И такое нежелание, как бы, ну, я не понимаю, вот я не понимаю. Я не могу наезжать сейчас на Витю, говорить, что я достойнее. Но я из шкуры вон вылезу. Дайте мне этот шанс, пожалуйста, ребят. Ребята, я хочу сказать Незважай на то, какое решение мы сегодня примем. Я думаю, всем будет очень сложно. Это действительно так. Я просто, ну вот извините за мои дерзкие вставки, я просто обалдеваю каждый раз. Ну как так можно относиться к тому, что мы пойдем просто домой, просто к родным людям? Каждый из нас попал в двадцатку. Это круто. Вот я помню себя, когда мне только позвонили и сказали видеокастинг, я охренел от счастья. Потому что в моей жизни как бы, ну все сложилось, скажем так, семья, быт. Но есть точно такая же серость, как у всех. Когда нас позвали на медкастинг, у нас их крылья начали расти. Мы особенные, мы смогли нам поверить. Ну что вы идете, как на Голгофу куда-то домой? Мы идем домой, этот проект закончится для всех. Но еще долгое время для того, чтобы измениться. И стимул у нас есть у всех. Прийти домой и прийти в конце красивыми, изменившимися, нормальными. Ну сердце разрывается, ну вы шо? Ну так нельзя к жизни относиться. Это шикарный, вот ты когда-нибудь мог себе представить, что ты можешь зарядиться и сбросить тридцатник килограмм? Ты могла себе представить, что ты раз зарядилась и тоже при Сюзе почти тридцать дней? Нет, ну вы шо? Сюзанна на позапрошлой неделе сбросила больше всех в команде. Пять килограмм. Больше всех в команде. Только от того, что есть какие-то неудачи, они бывают у всех. Валя, Миша, вам есть что-нибудь добавить? Так, если никому больше нечего добавить, я так понимаю, каждый для себя сейчас думает, взвешивается за и против. Тогда я предлагаю непосредственно уже приступить к голосованию. Все. Синя команда. Вже вдруге поспіль ви програєте червоне. Правила нашого шоу суворі. І всі ви їх дуже добре знаєте. Валя, ви маєте перше проголосувати. Своїм вибором я даю шанс тому чоловіку, який на самом деле прямо об этом не просив. Я визволяю на цього чоловіка більшої надії. Мой вибор сам Я зрозуміла вашу відповідь, дякую. Чия мне написала вы? То, что происходит с нами сейчас, это не театр, не игра, это реальная жизнь. Она реально здесь и реально за периметром этого проекта. Я не думаю, что здесь можно спрятаться просто от всего, что ждет тебя за периметром. Я больше доверяю Виктору. Мое решение. Имя Сусана. Я не доверяю Сусане. Я не знаю ее мнение обо мне. Но где-то там спины мозгом я чувствую неискренность. Это меня ну, просто разрушает. Вот даже и тот же Коля, но ну, если его мораль такова, я могу судить о ней. Но он абсолютно искренен. Вот ему плохо, вот ему нафиг, я его раздражаю, я ему не нравлюсь. И он искренен. То есть он имеет право иметь свою точку зрения. Меня это устраивает. Мне это понятно. Сюзанна, по-моему, очень такая вот какая-то она, ну, очень великий человек. Мне с такими сложно. Я не поверила ни одному ее слову. Я не хочу, чтобы в команде была атмосфера напряга, неискренности. Я не хочу этого. Хочется, чтобы искренность и хотя бы правдивость ну, в большинстве случаев. Дякую, Галина. Сусанна, против вас два голоса. Андрей. На мой взгляд, я еще раз подчеркиваю, на мой взгляд, Виктор сделал больше. Спасибо. Сусанна, против вас проголосовала уже половина команды. Ну, у меня нет других вариантов, это Витя, тут как бы нет возможности выбирать. Я надеюсь, что в любом случае ты оправдаешь надежды людей, которые не проголосовали, чтобы ты сейчас ушел. Виктора? Личного, у мене вибора другого просто немає. Сусанна, сьогодні ви залишаєте наш проєкт. Більшість вашої команди проголосувала проти вас. Це ну справедливо. Я вважаю, що раз нуль, значить, Чому Вітя уйти? Я буду боротися тепер э, за кожен кілограм щеяння. И может быть даже так случится. Может быть я когда-нибудь буду помогать другим тоже справляться с такими проблемами. И на самом деле, разрешите я вот каждому подойду, обниму. Звучайно. Прощайтесь с командой. Ребята, спасибо, что вы есть. Я буду очень скучать. Я надеюсь мы встретимся. Миша, ты сильный и не сдадешься. Танк, да, улыбнитесь. Я уже держусь. Я вот волнуюсь, как вы без меня. Я знаю, что вы справитесь. Каждый справится со своим драконом, правда? На нас чаще финал. Да. До встречи на финале. You Після проекту Сусану, як і решту учасників, що вибувають, продовжить підтримувати команда зважена. Її консультуватимуть дієтолог, психолог та тренери проекту. Сусанно буде влаштовано до спортивної зали однієї з найкращих в Україні. Україна, українки, українці, українці. Коли ви мене в декабрі в фіналі, ви дуже приємно у